По натуре я молчу. Мои два человека ушли по воду и не вернулись. Давай иди сюда. Ну и выстрел надо головой. Дайте что-то пожрать. Потому что неделю уже ничего не ел. Попробовал и этим пальцем до, до, до курка достаю. Плен, как говорится, меня не очень устраивает. Когда не было дождя, да, приходилось и свои испражнения пить. А мы в прицел увидели, у тебя три зуби с По тебе не стреляли, поэтому. Их не странички вырвал и начал вести свой. Если на следующий день записи нету, значит, я уже погиб. 10 числа мы заходили 10 человек э, с тремя группами. Э, на полпути третью группу она попала под дрон. Ну, хлопцы, слава богу, все живые, но трусоты. Первый день вроде прошел, как говорится, более-менее спокойно. Вторую ночь э, была попытка захода ДРГ на соседней позиции им забросили гранату. Вот я не помню, один, ну, один точно был, двухсотый у хлопцев, и один вроде раненый. На третий день уже к нам, на нашу позицию, зашел ДРГ, мы ее уничтожили, ну, и у нас один с 80-й бригады хлопец тоже погиб». 4 числа о, мы, нас уже должны были как бы менять, но смена не могла пройти. И 4 числа мои два человека ушли по воду и не вернулись. Радиостанция у меня села, ни связи, ничего не было. наши как бы признали, что я пропал без вести пятого. Они, ну как, как сердце мое пропало. Говорит, мы дроном смотрели. Говорю, ну я даже не знаю, чей дрон. Я увидел дрон, я спрятался. Потому что я ж не знаю, наш не наш дрон. И 8 числа о, русские, россияне пошли на стоп. 7 числа я овца видел в соседней позиции. 8 числа я их уже не видел. Вот их накрыло ночью. Потому что обстреливали, там днем и ночью. Ну, суденок я, получается, решил вести после восьмого, когда уже россияне полезли. И тогда ко мне в окоп заскочили э, двое русских. Они заскочили, и даже в темноте, ну, не рассматривая форму там. Ну, они, что, вот, и давай вот так сказать, как обычно, сразу до вещи мешков мародеры. Ну, я что-то через второй ход вылазил, срываю гранату, им кидаю, оббегаю в окоп, очереди добил их. Это ихний был в окно. Я его просто взял, их странички вырвал и начал вести свой. Ну, для того, чтобы... Если на следующий день записи нету, значит, я уже погиб. Боевые я старался там не описывать, чисто, что он мог вместе со мной попасть к ним. меня они редко ходили, ну, просадили. И они вот это идут, если я обстрел, они прыгают в окоп, этот маленький. А он рядочка. И я у меня, вот я сразу два туда, я из автомата добивал. Нет? И я там полный окоп, человек 10 уже лежит, они все равно идут и прыгают. Хотя видно, что вот на одном месте столько людей убитых лежат. Ну, они их как магнитом туда тянет. Ну, получается, просидев неделю, уже и продукты питания закончились. Воды вообще фактически не было. Я и дождевую собирал, Воду, когда был дождь, когда не было дождя, приходилось и свои испражения пить. <«Музыка> Ясно, что это нервы, переживания, это ж... и оно постоянно хочется не так есть, как пить хочется. И я думал, что наши пойдут в контрнаступление и отобьют позиции. И я как бы, ну как, находясь э, на передних, я им могу чем-то помочь. Ну, а после 15 я решил уже выходить потихоньку. Как раз это была такая, что день тротик когда под водой не летают. Не знаю местности, а входя я заблудился. У меня поле впереди и посадка. Я как бы между пидором. Извиняюсь за выражение. Мне или надо выдвигаться чисто в поле, где минное поле. Зашел в лесопосадку, как раз уже рассвет был и я уже нашел себе позицию и там остался. Одного я сразу убил, второй успел спрятаться в блиндаж. И во время вот этого боевого столкновения, вот, я, же, я не знаю, что это было. Чи граната, чи э, сброс дрона, чи мина. Ну, просто я почувствовал, что удар в руку, когда посмотрел, увидел, что у меня просто висит палец. Но я еще успел одну гранату туда закинуть и ушел. У меня, ну, как сразу ноги. Я осмотрел, вроде таких серьезных ранений не было. Ну, видать, была бара травма, потому что волдырь на ноге все-таки был. две недели я уже мог на, на ноги вставать и потихоньку передвигаться. Но все равно я старался не выходить из окопа. Хотя я слышал, что люди ходят возле меня. Четвертую неделю я вообще без пищи был. Ну и когда уже, как говорится, не в моготу стало, я решил чисто лезть просто через поле, как говорится, рисковать. Вылезу, не вылезу, это уже дело, как говорится, третье. Я вот это, получается, услышал, что мне кричат, вставай, иди сюда. Я думал сразу, ну, может, не мне это кричат. Снова, вставай, иди сюда. Ну, и выстрел надо голову. Я что-то руки вперед, вылазил, да, наши сидят хлопцы. Я говорю, а как вы узнали свой отспой? Они говорят, а мы в прицел увидели у тебя три зубистосапки. Говорит, вот это, говорит, мы по тебе не стреляли поэтому. Говорит, слава Богу. Я так обрадовался. что Получается, россияне отступили, а наши зашли. А я ж не знаю, я слышу, что ночью смена идет. Ну, по-русски разговариваю. Вот все, что меня пугало. Я думал, что это россияне все до сих ходят. Может быть, да. Может, и на неделю мог раньше. Как, как наши зашли, я бы мог и выйти. Но вот это, что меня пугало, что русский язык. Я сделал первый звонок матери своего. Я живой, здоровый. Мать это для нас самое святое. У нас может, мы и любим свободу, потому что мы вдыхаем с молоком матери свободу. Дух у меня боевой. Он никуда не пропал. Да, мамка, а ты уже все, ты инвалид. Я говорю, какой я инвалид? Я все, могу... Могу бегать и танцевать. Говорю, да, сейчас мне еще трудно, потому что у меня только 23-го я вышел. Может, через, через там, месяц я смогу на этой на костыле бегать даже. Да, если я смогу и понадоблюсь в своей стране, я всегда готов взять оружие и продолжить войну эту, понимаете, за свободу нашу. Дух свободы будет жить и будет жить. І Україна їм не позубав, я вам скажу. А тому що я жарю, ми, як кажуть, ми казаки, ми каза роду. Все буде добре, це буде Україна.